Мы на своих проектах наливной пол делаем только под кварцвинил. И сейчас ты спросишь, а как же так? А как же паркет? Сейчас все расскажу. Паркетная доска производителя Коска Декор. Производитель рекомендует заливать наливной пол под свой этот паркет. Но у застройщика обычно завалены все 4 угла в квартире. И переход в дверях. Есть мелкие ямы по всей площади, но это не страшно.